Поступила информация, что в районе Песок между двумя позициями ВСУ и ДНР находятся тела неизвестных военных. Нам сказали, что тела захоронены между двух деревьев, но эта информация не оправдалась. Тела находились, можно сказать, на дороге по направлению к Донецку, лежали просто на территории трассы. Сложность локации заключалась в том, что это непосредственно зона боевых действий, это нейтральная полоса, непосредственная крайняя близость к позициям противоположной стороны. Мы, будем честными, ощущали на себе и взгляд через прицел. Были обнаружены многочисленные фрагменты костей, были обнаружены личные вещи, а также огромное количество разорвавшихся боеприпасов очень тяжело было работать, потому что мы находились между двух линий и была опасность либо наткнуться на мины, либо подорваться. Ну, благодаря тому, что работали саперы вместе с нами, удалось максимально обезвредить данную территорию и максимально проработать ее. Он волосы, видел. Балаклава или бандан. с волосами вот это позвонок. позвонок ага. Хочу подчеркнуть, что для нас главное найти останки человека, идентифицировать и отдать родственникам, невзирая какой бы из противоборствующих сторон они не принадлежали. На сегодняшний день мы можем констатировать, что это представители противоположной стороны. И в ближайшее время мы их передадим родственникам погибших для захоронения. Хотим передать слова благодарности представителям Объединенного Центра по прекращению огня, представителям ОБСЕ, международных организаций, в том числе и Красный Крест, которые присутствовали и как с одной стороны, так и с другой. По сути, это дало нам возможность более-менее спокойной психологической обстановке работать, мы чувствовали, что эта договоренность действует. На протяжении четырех с половиной часов, слава богу, не было произведено ни одного выстрела. Мы надеемся, что на той стороне также ведутся поиски украинских военных для передачи их на родную землю для перезахоронения.